Ребята, всем привет! Сегодня будет небольшая доработка бубона. Что будем делать? Сейчас снимаем поддомкрачиваем, снимаем колесо и хочу поставить вот такие вот пружинки на суппорта. Потому как владельцы ланосов должны знать, что они на ямках тарахтят. Правую я не слышу, а левую у меня тарахтит. Плохо, когда нет гаража. Приходится все делать либо на стоянке, либо под окнами. Неудобно. Сейчас сниму и продолжим. Так, вот, ребята, просверлил. Еще не до конца, пока только наметил. Здесь отверстие и здесь. Сверлить надо не по центру, а ближе к краям. Но я потом еще сбоку покажу. Сейчас примерка и сверлим дальше. Так, ребят, поставил я скобу на правое колесо. И пришел к выводу, что вот эти отверстия надо сверлить немножко под углом. Сейчас на том колесе так попробую. Потому как пришлось немножко пружину подогнуть. Сейчас вроде сидит все плотно. На всякий случай еще немножко подогнул вот эти пружинки, которые держат колодки. Что вдруг соскочит. Вот смотрите, сейчас специально. Вот видите, если соскочит, то оно здесь останется. Сейчас еще может чуть-чуть вот эту подогну. Низ стал идеально. Плотненько, хорошо. А вот верх немножко не очень. Ладно, едем дальше. Делаю, ребята, второе колесо. Но сомневаюсь, что эта пружина поможет, потому как, наверное, уже здесь большая выработка. Надо или ставить ремонтные пальцы, или не мучиться, купить новый суппорт. Ну, в смысле скобу. И все, смотрите, вот без пружины. Сейчас поставим пружину и посмотрим. Ну что, ребята, скобу поставил, пробуем. Ну что, вроде мертво. Надеюсь, на ходу не выскочит. Все, собираем сюда кучу.